Рецепт, казалось бы, обычного тушеного мяса с картошкой, но вы пробовали готовить его так долго, еще и в чугунной посуде? Я использую говядину, но подойдет любое мясо. Сначала тушу его 2 часа, затем добавляю лук и морковь еще полчаса. Потом идет картошка, специи, томатная паста и через полчаса готово. Мясо тает во рту, картошка пропитана ароматами. А какие специи вы обычно добавляете в тушеное мясо? Пишите в комментариях и обязательно загляните по ссылке в профиле, там много интересного.